Приветствую вас сердечно всех. Приветствую всех, кто зашел на мой канал. И хотела бы еще раз поговорить о том пути, которым нам Господь дает в этой жизни. Иногда у нас, знаете, Библия говорит, кого Бог любит, того Он наказывает и бьет всякого сынка, которого принимает. То есть иногда нам даже не понять, почему Бог так поступает, почему Он бьет. Но ведь знаете, ведь мы тоже своих детей наказываем, мы же тоже их, если мы видим, что он не поступает, то мы его тоже начинаем наказывать, мы тоже начинаем бить. И это нормально, я думаю. Просто мы живем сейчас в таком мире, где нам запрещают воспитывать наших детей, где просто враг забирает у нас наших детей. Почему сейчас столько много открыто этих домов малютки и так далее, и так далее? Потому что враг, он имеет одну тактику, он хочет забрать наших детей, чтобы забрать от нашего воспитания, а воспитывать в своем духе. Поэтому воспитание, враг накладывает на нас столько проблем и говорит, ну, тебе надо денег заработать, тебе надо накопить, тебе надо то, все. И вот люди бегут вот за этими всякими временными увлечениями и своих детей сдают в этих дом малютки, не понимая, что их там вообще не воспитывают. А если воспитывают, то они воспитывают в том духе, в котором в этом садике. И вы знаете, а воспитывать мы должны детей, и даже Библия говорит о том, чтобы мы применяли розгу, потому что это служит ко благу. И также и Бог поступает с нами, наш Небесный Отец. Он тоже иногда принимает розгу, чтобы нас, как говорится, остановить, чтобы нас привлечь к себе. И чтобы мы наконец-то осознавали, что поступаем неправильно. И иногда в нашей жизни такие слова, такие бывают ситуации в жизни, где мы думаем, ну почему, Господь, почему ты мне это или иное допустил, почему? Ну, это все Бог допускает ко благу нам, просто нам это еще не открыто, но бывает Господь потом открывает, да. И я вот хотела в этом стихе вот так немножко рассказать, как Господь стучится в сердце, потому что иногда люди не понимают, иногда они списывают это все или когда после 50 они списывают, что это все, ну, и такой нервный срыв, что это переходный возраст, и в юности переходный возраст, и позже переходный возраст. Не знаю, раньше мы такого слова вообще не знали, но сейчас оно настолько популярное. Но Господь стучится в наши сердца. И я хотела бы вот так вам немножко описать вот это состояние, когда у тебя действительно такой груз на душе. И когда ты приходишь к Богу, и когда Господь снимает, это такое облегчение приходит, как будто с тебя сняли какой-то груз, большой такой груз с сердца, и ты просто начинаешь порхать. И вот действительно Бог берет все немощи свои, все немощи наши на себя. Он взял их уже давно на этот крест, Он их пригвоздил, да. Я слышу Слово Божие, живое. Но что же происходит вдруг со мною? Слова, они пронизывают грудь. По вечерам мне тяжело уснуть. Я вспоминаю вновь и вновь то слово. Оно направлено ко мне, оно не ново. Как будто я одна не спасена. Но почему все говорят лишь про меня? А на душе такой тяжелый камень. И кажется, внутри горит, как пламя. Как будто нежный голос шепчет мне. Пора, мой друг, покаяться тебе. Мои же мысли обращаются ко мне. Приди к Христу, покайся ты в мольбе. И нет покоя день и ночь. Кто может мне сейчас помочь? Мне тяжело, и по щеке бежит слеза. С кем поделиться и сказать все про меня? Родным они меня ведь не поймут. И просто меня обсмеют. Но кто поможет, кто утешит вновь? И вспоминаешь, Бог, Он есть любовь. К Нему сегодня обращусь. Ему сказать я не стыжусь. И с Ним беседую я в тишине. Но что-то не хватает мне. И вновь я на собрании сижу.
И как-то необычно я дрожу, и сердце разрывается в груди. О Боже, Ты меня освободи. И снова не хватает сил молиться. Господь, Ты помоги освободиться. Мой друг, Тебя Христос зовет. Выйди сегодня ты вперед. И не смотри, что зал большой, здесь каждый был перед тобой. Молись Христу, может, 2 слова. Но только верь и будь готова, что в это время Бог с тобой. Он даст душе твоей покой. Он в сердце же твое войдет, Он жизнь твою перевернет. Ты только искренне, друг, верь, тебе откроет в небо дверь. И весь тот зал, наша семья будет молиться за тебя, и будем все мы поздравлять. Не дай Христу ты замолчать. Придите к Господу, будьте благословенны.